Добрый день, дорогие друзья! 14 июня отмечается Международный день блогера. Согласитесь, современный человек уже не представляет свою жизнь без интернета. Наверное, почти каждый пользователь сети имеет свой блог или читает новости других блогеров. Мы узнаем много нового, интересного, прекрасного, которые выкладывают блогеры. Это позволяет нам развиваться, повышать свой интеллектуальный уровень и знать много новостей. Блогерство давно превратилось из простого увлечения в серьезную сферу деятельности, можно даже сказать профессию. И сегодня у нас в гостях молодая, талантливая девушка, макшанский блогер, корреспондент национального радио «Вайгель» Оксана Белкина. Давайте поприветствуем Оксану и предоставим ей слово. Здравствуйте, Оксана. Здравствуйте, всем шумбрат. Оксана, расскажите, пожалуйста, о себе и о своем блоге, который вы ведете на мордовском языке. Что может сделать любой человек для сохранения и продвижения своего родного языка? Мне кажется, этот вопрос должен задавать любой неравнодушный человек. К этому вопросу пришла и я, когда училась на филологическом факультете. В прошлом году я была на стажировке в Финляндии, изучала финский язык и литературу. И до этого еще я создала свою группу ВКонтакте, которая называется «Варма», в переводе с макшанского «Ветер». Что я туда выкладываю? Какие-то простые, легкие моменты, то, что было бы интересно мне самой на макшанском языке. Какие-то мемы, смешные картинки, песни, стихотворения, небольшие, чтобы людям было просто удобно читать. Вот. Потом, в прошлом году, как раз-таки я поняла, что этого недостаточно. Мой язык, макшанский язык, должен звучать, его должны слышать и должны видеть, что на макшанском языке говорят не только бабушки в заброшенных деревнях, но на этом языке говорит современная молодая девушка, например, как я, вполне себе умная вроде. И язык должен звучать. Что для этого нужно? Сейчас, в современное время, когда распространены блогеры, блогерство просто везде. Люди снимают все, что видят. Даже если умеют, и даже если и не умеют, все равно снимают. И я подумала, а почему бы мне не попробовать снять видеоблог на макшанском языке? И вот так появился мой первый видеоблог в Финляндии в январе прошлого года. Я снимала все, что мне интересно. Я снимала финскую культуру, финских людей, как живут люди в другой стране. И выкладывала это в сеть, во все свои соцсети, создала потом YouTube-канал. Так появился первый видеоблог на макшанском языке. Полгода я поучилась в Финляндии, потом приехала в Мордовию. Что снимать здесь? Я начала снимать Макшан, как живут села, чем увлекается молодежь, национальную кухню, традиции, в общем, все, что интересно мне самой. И, наверное, могу сейчас уже называться мордовским блогером. А как много времени вы тратите на свой блог? Вот в день? Ага. В день, я не знаю, как посчитать в день, но нужно сказать, что вообще блогерство — это тяжелый труд, как бы это смешно, наверное, не звучало. Но ты же не просто снимаешь. Во-первых, перед съемками ты готовишься, ты изучаешь какой-то материал. Даже если я, например, еду на экспедицию в какое-нибудь макшанское село, я сначала изучаю это село. Что там можно показать, о чем можно рассказать, где-то беру материал, о чем-то спрашиваю. Подготовка к видеоблогу. Затем сами съемки. Я снимаю в основном одна, вот в таком вот положении. Либо прошу кого-то меня заснять. Вот это тоже тяжело. И, наверное, большую часть времени занимает монтаж видео. Монтирую я тоже сама в обычном простом телефоне, в приложении InShot. Вот. Там тоже вот эти все моменты в телефоне достаточно тяжело сделать, но смонтировать, прикрепить, где-то порезать, где-то музыку, вот это вот все. Ну и потом, соответственно, конечно, видео выкладывать в сеть, не только на свой YouTube-канал, но и во все соцсети. Я есть во всех, мне кажется, соцсетях. ВКонтакте, Одноклассники, YouTube, Инстаграм. Сейчас вот начала изучать... Фейсбук, да. Недавно начала изучать ТикТок. Я не знаю, конечно, как там, что нужно делать. Мне кажется, надо быть или слишком умным, чтобы вести ТикТок, или немножко, наверное, ребенком. Но я стараюсь. Вот. И каждодневно я веду именно все свои соцсети, потому что многое в соцсети я выкладываю на своем мордовском, макшанском языке. Вот соцсети я веду каждый день, а видеоблог, от случая к случаю. Обычно репортажи, обычно репортажи выходят, раз в неделю, раз в 2 недели, в зависимости от того. В конце концов, это не работа, и я могу это делать тогда, когда у меня получается, когда есть время.
Главное делать это периодически, чтобы люди не забывали, как я выгляжу. Мгм. Оксана, вы очень активная девушка, все везде успеваете. Вот недавно вы ездили с мордовской делегацией в Удмуртию. Да. Там проходил Всероссийский финно-угорский форум. И вы там участвовали как в конкурсе, да? Да. И заняли место второе. Об этом можете рассказать, что за форум и что за конкурс? Вообще, на самом деле, очень важно, мне кажется, для всех финно-угорских народов и для Мордовии в том числе форум, Всероссийский форум финно-угорских народов. Этот форум проходил впервые, и он прошел в Удмуртии, в Ижевске. Очень много было людей, около 400 человек из 30 регионов России собрались представители всех финно-угорских народов, которые проживают в России. Вот предложили поехать в составе мордовской делегации и меня, наверное, как активную махшанскую девушку. Вот. И в рамках этого форума, большого форума, проходил конкурс молодежных проектов. Что делает финно-угорская молодежь на местах, в своих регионах, как они продвигают финно-угорский свой язык и культуру. Марийцы, удмурты, коми, карелы и так далее, ханты, манси, что молодежь делает для продвижения своего языка и культуры. Вот. Предложили отправить свой проект и мне. Я, конечно, не знаю, насколько мой видеоблог, Мокшень блогер, можно назвать проектом, но все-таки я отправила заявку. Честно говоря, даже вообще не надеялась на то, что это может быть как-то оценено, потому что там были, я знаю ребят, которые участвовали, удмурты. Очень много заявок было, я да, тоже. очень много заявок, и все молодые люди делают на самом деле очень много. Например, первое место в этом конкурсе занял человек, у которого свой ресурсный центр Куара, он удмурт. Там места заняли люди, которые ведут свое онлайн-вещание на родном языке, которые проводят семинары масштабные молодежные и так далее, и так далее. В общем, вот такие вот интересные активисты. И очень удивилась, когда ко мне подошел представитель ФАДен, Федерального агентства по делам национальности, и сказал, что ваш видеоблог, Мокшень блогер, прошел этот конкурс, и вы стали призером, диплом второй степени. Оксана, вы там защищали этот конкурс? Очно защищали или как? Нет, до того, как мы приехали в Ижевск, мы отправили заявку, анкету своего проекта. То есть мы отметили все, где можно этот проект посмотреть, сколько подписчиков, какие охваты, о чем этот видеоблог. Отправили ссылку на все соцсети, и уже комиссия Федерального агентства по делам национальности уже до того, как мы приехали в Ижевск, они знали, кто в числе победителей, потому что работы, проекты были оценены. Вот. Было приятно, что оценили и мой проект, конечно, форум всероссийского на самом деле масштаба, настолько важный, и я очень рада, что это всегда приятно, когда тебя замечают. И вот этот видеоблог, казалось бы, ну что такое блогерство? Что-то такое пустое как будто бы, да? Что такое сейчас блогерство? Надо все... Ну, сейчас как считают, это уже серьезная профессия. Ну, да, некоторые, наверное, считают, на некоторые думают, вот ходить вот так вот с телефоном много ума не надо, хотя на самом деле это не так. Надо уметь, да еще и как. Вот, поэтому очень было приятно, было очень много людей на этом форуме, было интересно, этот форум важный, мы обсуждали проблемы наших финно-угорских народов. Это первый год был форум, да? Или... Да, этот форум был первый год, и организует Ассоциация финно-угорских народов. Председатель этой ассоциации мы знаем, да, наш Петр Николаевич Тултаев, который тоже мокша по национальности, кстати. Вот. Федеральное агентство по делам национальности и удмуртское правительство организует. Форум будет проходить и в дальнейшем каждые 2 года. Раз в 2 года. Площадка будет меняться. Если в этом году была Удмуртия, возможно, через 2 года будет Саранск. Или Йошкар-Ола, или Петрозаводск, или что-то где-то еще. Оксана, я как вот библиотекарь, да, не могу вас спросить, вы любите вообще читать? Да, конечно. Кроме того, что я блогер, я еще и филолог. И филолог до сих пор. Я заканчиваю филологический факультет, магистратуру. Мне кажется, любой филолог должен любить читать. Любой филолог любит читать. Есть любимый автор у вас? Или книга любимая? Да, нужно сказать, что читаю я в основном классическую художественную литературу и считаю, что каждый человек должен читать именно такую литературу, не массовую, а, ну, скажем так, элитарную. Нужно расти именно на классической литературе. Мне нравится много классических авторов, но больше, наверное, что кто-то из современных, например, Захар Прилепин и его патологии. Это серьезно хорошая литература. Мне кажется, молодежи нужно воспитываться
Такой вот вопрос еще. Есть ли у вас мечта, которую вы хотели бы реализовать? Мечта. Или, можно сказать, планы на будущее? Планы на будущее. Планов много, наверное, как и у любого нормального человека. Но, во-первых, в конце этого месяца, в конце июня мне нужно защититься. Нужно защитить магистерскую диссертацию на филологическом факультете. Также в этом году я планирую поступать в аспирантуру, потому что я очень люблю свою специальность. Я филолог и филолог до мозга костей. Мне интересно копаться в языке, во всех ее вот... Почему вот этот суффикс, а почему вот слово вот так, а почему в финском языке вот так, а в макшанском языке вот так. Я хочу связать свою жизнь еще и с наукой, еще и 3 года аспирантуры. Вот. Ну и, конечно же, наверное, вот то, что сейчас меня будоражит, после особенно вот этого финно-угорского всероссийского форума, я хочу сделать что-то полезное для своего народа и для продвижения своей культуры. Видеоблог, мой видеоблог, Мокшин блогер, который каждый из вас может посмотреть в Ютубе, это только небольшая часть, это ступень, это начало. Я верю, что это начало к чему-то большому. И мы, мордва, макшане, ирзяне, в первую очередь, ответственны за свой язык. И я постараюсь что-то сделать такое, чтобы наш язык жил, он звучал, и на нем говорили последующие поколения. А вот как относятся вот родственники, мама, папа, что вот макшанский блогер? Родители поддерживают всегда и во всем. Может быть, иногда не совсем понимают, зачем это, но это нормально, потому что я из небольшого села Мордовского, из Зубово-Полянского района, это самый дальний район от Саранска, и у нас из Зубово-Полянского района в основном молодежь едут учиться и жить, работать в Москву. У нас даже смеются, что Зубово-Полянский район это уже Подмосковье. И в основном мои одноклассники едут в Москву. И многие удивляются, почему в Москву не поехала ты? Зачем ты приехала в Саранск? Вот, ну, да, вот к теме о родителях. Это небольшое село называется Покровские селища, там всего одна улица, и поэтому люди, может быть, не совсем понимают вот эти масштаб вот этого интернета, может быть, зачем ты все это делаешь, и родители, может быть, вначале тоже, может быть, и сейчас не особо понимают, но им очень интересно, это важно, постоянно папа звонит, если долго не выходит видеоблог. Оксана, что-то ты тормозишь уже, давай, мы хотим посмотреть, расскажи о чем-нибудь. Они поддерживают, и мне кажется, это самое важное. Оксана, что вы можете пожелать нашим читателям? Что пожелать читателям? Вообще, я считаю, что то, каким человек будет в будущем, зависит от 2 факторов. Это с какими людьми он общается и какие книги он читает. Поэтому читайте обязательно, где-то, может быть, заставляйте себя читать. Это нормально, ничего страшного, если вам тяжело. Нужно обязательно читать и воспитывать себя на книгах и воспитывать себя на хороших книгах. Вот это важно. Я повторюсь, именно на классической художественной литературе. Спасибо большое, Оксана, что вы пришли к нам, нашли время и возможность рассказать о себе, о своем творчестве. А мы желаем вам крепкого здоровья, успехов, творческих успехов и, конечно же, добрых комментирующих подписчиков и читателей вашего блога. Спасибо большое. Спасибо.